оригинальная. Зал молодцы, команды смешные, в жюри не просто, ведущий красавчик. До новых встреч. Спасибо. Очень емко и в тему. Посмотрим, что там в Беларуси. Александр Кулик. В Беларуси все хорошо, в Киеве, как видно, тоже. На самом деле, вторая игра намного сильнее, на порядок прям выше, чем первая. Наверное, даже кого-то хотелось бы то брать, может быть, а может быть и нет, не знаю. Все молодцы, особенно очень понравилась команда КВН «Проспект наук». Ребята очень растут, и это приятно смотреть. Спасибо. Кстати, Александр, наверное, один из немногих людей, которые говорят «в гостях хорошо, в гостях хорошо». Да, Александр? Идем дальше. Максим Храмов, пожалуйста. За проспект науки особое спасибо. Абсолютно свежее, новое такой взгляд. Очень здорово. И они соответствуют тому свету, в котором они вышли. Будем надеяться, что они не испортятся. А, а, гостиница Киев, как всегда, многообещающая, талантливая и опытная. Но я думаю, пока они не переименуются в премьер-палас, они все время будут вторыми. Понимаете? можно долго шутить на предмет девушек, которые так замечательно молчат и подтанцовывают. Я думаю, что как только они начнут говорить, у них все начнет получаться еще лучше. Вот. Что касается остальных, все талантливые, все очень интересные. Дубна в очередной раз используют свою дубнянскую смехалку, которую уже никому не удивишь. Я так понимаю, уже все по-украински заговорили, в принципе. Поэтому они уже не оригинальны. В общем, еще раз хочу сказать спасибо. Если в перерывы между первым и вторым мы бухали, потому что первый был скучный, то сейчас мы будем бухать, потому что нам очень весело. Честно. Спасибо. Максим всегда был честен. Рустам. Пожалуйста. Да. Я первую игру не видел. Сразу что, я же Поэтому я трезвый абсолютно. Проверь. Абсолютно трезвый, да. Друзья, скажу кратко. Всем лайки. Все молодцы. Ну и слово передается Валентину. <свят> я даже не знаю, как поступить сейчас. <свят> О, ты в прошлый раз, прошлой в прошлой игре. в прошлой игре он тоже говорил. Всё, а, да, сейчас, хорошо, я буквально да, пару слов давай. скажу. Спасибо за хорошее настроение, за эти два с половиной часа юмора смеха и было очень тяжело судить учитывая то что у меня не было оценок вот в прошлый раз это он говорил похоже да а, так что если кого что-то не устраивает по оценкам бейте его <клевый> <клевый> КВН играющий справедливо вот, э, на самом деле вот как жюри палец да полтора часа квэн он говорит два с половиной <клевый> но ну, ну, суть не в этом во-первых добрый вечер друзья вас стало больше это прекрасно во-первых, хотелось бы сказать огромное спасибо, что пригласили, и что на второй игре дали возможность мне показывать оценки, потому что кто был, знает, что на первой игре просто сидел и смотрел. А просто по командам, вот отдельно, я очень обожаю Дубна. Вот, я не знаю, такая харизма у ребят вообще нереальная. Я на не них смотрю эти полосатые рубашки. Ребята, вы такие крутые. Эти ребята, гостиница... Я сказал, полосатые рубашки, а что в этом такого смешного? А, не клетчатые? А, ну хорошо, извините. А, гостиница Киев. Блин, вот видно, ребята на опыте, видно, что красавцы. И видно, что есть опыт готовиться за один день до КВН, тоже это видно. Но ребята крутые, давайте им поаплодируем. И номера у них хорошие. Для меня на самом деле открытие команда вот э, в центре. Вы так стоите очень красиво. Это откры... э, проспект науки. Открытие, на самом деле. Очень перспективная команда. Я предлагаю, есть болельщики этой команды. <палю> Нет, <палю> а, молчи, ты идущий ты Проспект наук, а не науки. А я что сказал? А наук? А, а того, я сказал, что говорил да? а а, И проспект наук. А, я, из, из, ребята, извините, я просто уставший. Это не то, что вы подумали, реально усталость. с 7 вечера. Тути фрути, да, следующая команда? Ребят, поаплодируйте, чтобы... Очень-очень запоминается очень в этой команде человек, который играет женские роли. А, причем, какая там Галлина Степаня, значит, то есть там. Можешь, может, можно на тебя? Вот красавец. Давайте Вот он очень... Красавец. Красавец. Ну и ведущий, ведущий наш заметил, что в команде э, очень красивые девчонки. Девчонки, как вы вообще? Вас не обижают? Все занято? Забронировано. Все забронировано. У меня даже слов нету, на самом деле. Спасибо за коллаборацию. Валентин Кайфер, ваши аплодисменты. Валерий, если ты хотел еще что-то сказать, в принципе, мы предоставим тебе еще. Это Я понял. Давайте тогда перейдем к финальным оценкам. Итак, под ваши аплодисменты. Почетное. Пятое место занимает команда КВН, которая э, набрала 12,4 балла. Команда КВН Тутти Фрути. Четвертое место с багажом 12,6 балла. Сборная факультета. И три команды, которые 100% проходят полуфинал открытой киевской лиги КВН «Отклик». Третье место 13,4 балла. Гостиница «Киев». десятых балла. Шкала за шкале. Киев Дубна. И победители второй, одной четвертой открытой из коллеги КВН. Отклик. Проспект наук. 15 баллов. Ровно. Дорогие друзья, поаплодируйте этим великолепным командам, которые отдали сегодня Юма. Ребята, поаплодируйте этому замечательному залу, который собирается на наши игры. Спасибо вам огромное, что вас на полуфиналах там イチイチ、キャラクター